Солдатская слобода или солдатская слободка, как ее называли гораздо чаще, находилась когда-то на северо-восточной окраине города. Начиналась примерно там, где сегодня проходит улица Больничная, а заканчивалась давно исчезнувшими Тверской и Астраханской. Слева и справа ее обнимали Владимирская и Дачная. А вот о том, как эта слобода жила, мы вам сегодня и расскажем. Смотрите программу «Город. История. События» на телеканале «Самара ГИС».